17-18 мая в Казани 2 полных дня я буду рассказывать квантовую физику, квантовую природу сознания на примере денег. Потому что самая запутанная часть. Тут непонятна квантовая физика, непонятен человек, еще непонятна природа денег. И 2 дня как раз нормально, когда я могу спокойно, знаете, не 2 часа, не урывками, а погрузить, взять вот людей, погрузить их там на 2 суток и выпустить свободно.